Сергей Иванович, вам да. сегодняшняя игра? Прокомментируйте, пожалуйста. Команда в первом тайме выглядела достойно, а но во втором, кажется, немножко не хватило за дурак Ну, конечно, раз проиграли за счет не хватило. Но дело не только в счете. Вообще предпочтительнее, по-моему, второй тайм выглядел ему Мурбец. Как вам кажется? Ну, я сейчас не могу ничего сказать. Нужно посмотреть игру, нужно разобрать. Посмотреть, сейчас мне сложно что-то сказать. Есть претензии к ряду футболистов. Скажу честно, что мне кажется, что многие почувствовали, что они игроки основного стартового состава и можно все расслабиться. Вот. Ну, будут играть, другие футболисты, значит. Есть установка, есть установка, которую надо выполнять, люди ее не выполняют. Вот. Поэтому... Надо, ну, опять же, сейчас по горячим следам кого-то обвинять не хочу. Ну разберемся сами готовимся уже на Иван Франковский смог чем-то выделить сегодня или в принципе все Да будет? нет, мы их смотрели, мы их разбирали. Я смотрел их не домашние игры, выездные игры. В принципе, все предельно было понятно. Были проблемы у них при стандартных положениях, в их ворота. Вот, хорошее начало, первый пас центральных защитников, то есть мы старались перекрывать их. Вот. Ну. я скажу, знаете, самое главное, что мы сегодня проиграли в настрое, мне кажется. Хотя я много об этом говорил, тем более исходя из того, как нас тут принимали, вот. Я сказал ребятам, что нужно проявить характер, и мы можем сыграть как угодно, вот. но... бойцовские качества, характер мы проявить должны. К сожалению, это не сделали не все. Недооценки не было, как и я не... Да нет, ну какая недооценка? Хорошая команда и... Ну, я скажу так, я видел много их, их игр, им просто не везло. Каждые процентов 70% они владели мячом, очень много, очень много голевых моментов, очень много мяч, у них не залетал в ворота, просто катастрофически. Вот. И я переживал, чтобы, чтобы их вот эта вот безвыигрышная серия на нас сегодня не, как раз не... Ну, что нам она не залетела. Видите, где-то им не везло, сейчас повезло. Ну, Вы почти продержались до конца Чуть-чуть ну, не хватило, надо посмотреть, опять же. Кто-то не доработал, надо посмотреть. А согласитесь с мнением, что впереди сегодня, может быть, астротеги не хватило. Один удар, по-моему, по статистике получается. Ну, понимаете, футболист должен на поле выходить, выполнять установку и делать свою работу. С чем это связано, что ну, этого не было, я же говорю, нужно посмотреть, просто разобрать моменты. Вот. Понятное дело, что сегодня в открытый футбол играть нельзя было, нужно где-то было сыграть от обороны. К сожалению, не усиливают нас те футболисты, которые выходят на замену. подумаем. Сложилось мнение, что во время конца матча, уже когда ваш штрафной был, вы все равно затягивали время, точнее, мало, не вы. Не кажется вам это... так? При счете... 0-0. При счете ноль-ноль вы... Да нет, вы... да ну понятно, 0 -0. что инвалид владел преимуществом, но, в принципе очко на выезде был бы неплохой результат. Вот. Поэтому, видя, что все-таки ну, преимущество на стороне команды соперника, может, где-то хотели успокоить игру, впереди там выпустили Давыдова, хотели, чтобы он зацепился за мяч. Вот. Ну, к сожалению, не удалось. Надо посмотреть, как год мы пропустили. Очень интересно, кто там не добежал, не доработал. Вот поэтому как-то так посмотрим, разберем дома. Все, спасибо. Спасибо большое.